и сильные ночи наши, и не его ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Своему Сыну и Святому Духу, и Христа, и веки и аминь. Отче наш, и жизнь, на небесе, и имя, и да приди царство, и будет воля Твоя. Я, когда небеси и на земле креп, наш насущный даже днес, и остави нам долги наши, и кажи им, оставляем души нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко то и царство, и силы, и слава Отца, и Сына, и Святого Духа, ныне и в веки веков, Молитвами Господи, все святые Богородицы, и Богороди, святой мир даже, нами помилуй на всякую дни щедр. Господу помолимся, Господи помилуй. Господи Боже, Сидержитель, Отче Господа нашего Иисуса Христа, все естество словесное, же бессловесное, словом Ты создавы, и вся от твои Твоей же быти приведы. Тебе молимся, Тебе просим, Твоей волей спаси все рабу Твою Марину, очисти от всех греха, от всех ясвердных, приходящих на Твоей Церкви. Да не услужденно сподобится причастить святых Твоих тайн. И от нерожденной отрача благослови, возрасти, освяти, возуми, уцеломудри, о добромудрству, яко Ты привелась ему Его и показалось Ему свет чувственный. Да и умного сподобится света во время перенеси, и же Си. И сопричается святому Твоему и народу твоим сыном». Всем же благословенны все сопресвятыми благими животворящими духовными неизвестного веки веков Господу помолимся, Господи помилуй. Господи Боже наш, пришедший на спасение рода человеческого, приведи на работу и Марину, и сподобие честным пресвительством кода храма славы Твоей о, мы, я, скверно я сверну телесную, сверно душевную. Во исполнении четыре дней твоя достойно причащение честного тела и крови Твоей я. Яко прославился прославився Пречесное великолепое имя Твое, с Отцем Святым Духом и Непринственного веки Господи, Боже наш, в 40-й день, владение законом храма принесенных Твоим искусобрачной святые Твоей Матери, и на обятие праведного Симеона на Симе, Савла Дмитриевича Симе, Пенесена Госего Младенца, явитесь и Тебе всех Творцу благослови, и на всякое дело Богу и Тебе благоугодно возрасти, подгоняя от Него всякую сопротивную силу, знания, воображения Христа Твоего, ты боишься храняй, Господи, да сподобишься святого крещения, получи часть избранных царствия Твоего, соблюдаем с нами благодать и святые и насущные нераздельные Тебе Тебе подобает всякая слава, благодарение, поклонение, с обезначальным Твоим Отцем и Пресвятыми благими животворящими Твоим Духом, ныне и присно и веков. Ми. Мир всем и Духове Твоему. Главы Вашего Господи, вы преклоните Тебе, Господи. Боже, Отче Содержителю, Берегласнейшим Пророком Исаием, предвозвести вы нам, неже по Деву, воплощение и народу Твоего Сына и Бога нашего. И же последние дни, благоволение Твоим и содействием Святого Духа, спасение ради нас, человеку, безмерным благоутробием от неомладенства и изволенным. И по обычаю в законе святом Твоем, по исполнению дней очищения святилища, принестися при терпе истинный законоположник Сын и на опятиях праведного Симеона носите из сбор. Его же таинство проображения на пророцы кричами угли обленной познака. Его же вы по подражанию благодатью и держи. Сами ныне, сохраняем оденцы Господи, благослови, обращаясь в купе с родителями и восприемниками Его, и сподоби Его во время благопотребной водой духом от рождения, и сокрещи Его святому Твоему стаду словесных овец, нарицающихся именем Христа Твоего, я, Ты, и Всевышний, живые, и презираю и тебе славу ссылаю. Отцу и Сыну и Святому Духу ныне присною и Тебяков, Аминь. Господу помолимся, Господи помилуй. Господи Боже наш, Тебе молимся и Тебе просим, да знаменное это Твоего на младенце Есении, и да знаменное крест единородного Сына Твоего в сердце и помышлениях и Во и суеты мира и от всякого лукавого на век вражда, последовать же повелениям Твоим. И дай, Господи, неотвеченно прибытие ими, Твоему Святому на ней, совокупляемые во время Благопотребности Твоей Церкви и совершаемый с вашими тайнами Христа Твоего, да по заповедям Твоему жительству и сохранить печать и Рушиму, получить блаженство избранных во Царстве Твое, благодатью Человека, людям и народного Сына Твоего, все же благословенности со пресвятыми Бога и живопорящим Твоим духом, ныне и Христы, Аминь. Христос, Бог наш, прощающий в этом мире, и писатель, праведный, приемный, мы объятия, освободителя душ наших, дарующего нам воскресенье. Крестный кто? Господу помолимся, Господи помилуй. Крестный кто? Крестный кто? Крестный кто? твоего сына, святого Твоего кто? Крестный кто? Крестный на Крестный кто? подобшуюся приведуйте ко святому имени Твоему, и под кровью сохранитесь, отставят от Ведкую верх прелесть, и исполни же Тебя верой, и надеждой и любви. Да разумеет, я, как и един Бог истинный и единородный Твой Сын, Господь наш Иисус Христос и Святый Твой Дух. Да, жди во всех заповедях Твоих ходить и угодно и и Тебя сохранить. Я, и, кваще, а сотворится человек, жизнь будет в них.

Тебя покроются силы небесные, Твоя слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне присно и веков. Аминь. И же на древе сопротивной силы победи, солнцу помешу, в земли поколебавшейся, и гробом отверзающимся телесен святых восстающим. И же разруши смерть и, смерть, и его, смерти, и праздни ему, чтобы держала смерти, всем с тебе дьявола. Запрещаю тебе, Богом, показавшим древо двух живота и уставившим хирургимы, и пламя оружие обращающиеся с запрещать запрещен он и оба тебе запрещает, подившим, как по суху на плечу морскую и запретившим бури ветру. Его же зрение сушит бездны и крещение расставает Божие. Той и боины запрещает тебе на. Не бойся, изыди, и отступи от создания сего, и да не возвратившийся, не в ней, не жертвящийся или действующей ни дощи, ни в часе, и полу. Но от свой тартар, даже тарта, даже великого дня суда. Убойся Бога, сидящего на херувимах и презирающего бездель. Его же трепещут ангели, архангели, престоли, господство, начало, власти, силы, многочитие херубимы, шестокрывать и, рубимиши, и Его же трепещут небо и земля, море и вся я живи. Изыди и отступи от запечатанного новоизбранного вольного Христа Бога нашего. Один по тебе запрещаю, ходящим на крыву ветренью, горящим ангелы свои огонь поля Изыди и отступи от создания сего со всей силой и ангела твоими. Яко послали имя Отца и Сына и Святого Духа, ныне пристанно и веков. Аминь. Отрицаешь лица сатаны, всех дел его, всех ангелов его, всего служения его, всего гордыни его отрицаешь. Отрицаешь лица сатаны, всех дел его, всех ангелов всего служения его, все гордыни его отрицаешь. Отреклась отрицаешь. От ли Иси сатаны? Говорите, отреклась. Отреклась ли Иси сатаны? Отреклась ли Иси сатаны? Поворачивайтесь ко мне. Сочетаваешься Христу, сочетаешь. Сочетаешься Христу, сочетаешь. Сочетаваешься к Христу, сочеталось. Сочеталась ли Христу, сочетала. Сочеталась ли Христу? Сочеталась ли Еиси Христу? И веруешь ли Ему? Говорите, верую Ему, я по Царю и Богу. Ему. Верую в единого Бога, Отца Вседержителя, Отца Неба и Земли, в виде уже сей невидимого, и в единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия и Народного, и же прежде всех в прежний Света светлого цвета, Бога истинного, Бога истинного, рожденного, и сотворенного, и насущного отцу, и же у себя выше. Нас, ради человека, и нашего ради спасения, исчезшего с небес, и роплотившегося Духа Святого, и Марии, Девы, и Мой распятого уже за при преподтисты и Пилате, и страдавшего, погребенного, и воскресшего в эти дни по и вошедшего на небеса, и сидящего в лесу и отца, и паки, ведущего со славой, судите жену и мертвым, и Божий царство не будет конца, и, в Танца, и в Духа Святого, Господа, животворящего, и же отца исходящего, и же со отцами все нас поклоняемые, славяного Богу, что до Бога, воедино, святую, свободную, апостольскую церковь, исповедуя единокрещение, восстановление грехов, чаю воскресенье мерки и жизни будущего века. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Помазуется младенец и семьи. Thank you. Получается, Владимир усеяли брызгу правды, во имя Отца и Сына, и Святого Духа, и Места. Иже и ныне, благоволимый Патриарх, родите младенца Твоего на образ священного, молодой и духом, и вольных, и невольных грехов, оставления Той дарованных. Сам Владыка Богу Утробния, дару Той и печать дары святаго, всесильными, поклоняемого Твоего Духа, и причищение святого тела, честной крови Христа Твоего. Сохрани их вот на да труди православной вере, избави от лукавого да всех начинаний и спасти теми твоим страхом, чистоте и правде души и соблюди. Да во всяком деле и слове благоугождаю тебе, и теперь наследница будет небесного твоего царства. Я говорю, ты Бог наш, Бог ежемиловать и спасать, и тебе славу посылаю, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пристаю веки веков. Аминь. Аллилуйя. И лицы его Христа крестистися, во Христа облекостися, Аллилуйя. Вон мне премудрость, вон мне противен за Господь, просвещение мое, спаситель мой, кого боюсься? Господь, защититель живота моего, кого устрашуся. Господь, просвещение мое, спаситель мой, кого боюсься? Примудрость, примудрость прости, услышимся так и вам, привет, мир всем и Духами Твоему. От Матфея, Святого Евангелия, чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, вон мем. Во время оно, едине на десять ученицы и доша в Галилею гору, а мы же повели имя Иисус, и видевший его, поклонившийся ему, ему обвижу сумнешася, и приступли Иисус, речей и глаголя. Дадеся мне всякая власть на небеси, на земли, шедши научить все языки, крестящие во имя Отца и Сына и Святого Духа, Учащий и грусти, вся эрика заповедок вам, и все аз с вами есть во все дни, до скончания века. Аминь. Слава тебе, Господи, слава тебе. Господу помолимся, Господи помилуй. Послегается Моргинус о новопросвященной младенце Есении, по еже сохранению ей, где во всяком благочестии же исполнении заповедей христову, во всякой жизни я. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Я по милости и человеком Бог и, си, и Тебе слава Слава. Отцу и Сына и Святому Духу, ныне и присно, и, Господи, помимо, Господи, помимо, Господи, помимо, и же, во Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Ты же о Иордане, креститесь и изволивай от Иоанна нашего ради спасения. Христос, истинный Бог наш, молитвой и чистая Своей Матери, святославных и всех ранних апостолов, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, помилуй и спасет нас, и по благ и человеку любит. Аминь. Посохраняется сохраняется день и

мы желаем тебе большого крепкого здоровья, да, чтобы ты была счастливая, любимая всеми. Да, мы тебя с папой очень любим и будем рядом всегда-всегда. Да, ты нам будешь приносить только радость, надеюсь. Вот. И тебе главное крепкого здоровья, чтобы ты росла умничкой, счастливой и хорошей девочкой. Мы тебя очень любим. Я желаю Есении, чтобы у нее все получалось в будущей жизни, чтобы были хорошие родители, помогали крест и бабушки, дедушки. От себя. А ты, что будешь делать? Помогать. Буду, я буду пытаться помогать Есении. И защищать. И защищать. Ты же старший брат? Да. А я обожаю, чтобы Есения. Росла під мирним небом в щасливій і Україні. І нехай завжди допомагають їй і її батьки, ну а також бабуся, дідуська і ще одна бабуся. Так, да, ми, ми їй теж желаємо, щоб вона була здоровенька, щаслива, щоб, щоб приносила нам тільки Да. Здоровье самое главное. Самое главное здоровье малышки. Самое главное лучшего. Добрый путь. Желаю весеннего здоровья крепкого, мирного неба над головой, чтобы этот светлый ребенок всегда был счастливым и никогда не знал ни горя, ни печали, ни чтобы у него всегда были только счастливые моменты в жизни. Как крестная буду всегда рядом, помогать, поддерживать. Пусть растет здоровый. На. Желаю ей здоровья, обязательно здоровья и главное, чтобы счастливой была. А вся большая семья и мы вместе с ней были всегда рядом.